Сегодня я покажу, как вкусно приготовить онигири дома. Насыпаем с братом рис. Рецепт идеального риса оставил в комментариях. Заливаем, ждем закипания и оставляем отдыхать под крышкой. Но чтобы наш вкус риса был похож на доставку, нам необходимо сделать раствор из рисового уксуса и сахара. Выкладываем рис, заливаем уксусом и перемешиваем. Далее рису нужно дать остыть. Разнообразию начинки нет предела, но я решил взять классику. Берем вот такие формочки, продаются на ВБ, и выкладываем слой риса, начинку и потом снова слой риса. Придавливаем прессом и получаем идеальную онигири, которую нужно скрепить листом нори. Тестируем. Попробуем. Это прям супер.